Это первый успех в истории Бурятии по легкой атлетике. Не один раз твердили сегодняшние спикеры. И действительно, Лев Шапхаев в составе сборной России завоевал золото в первенстве Европы, обойдя более двух тысяч спортсменов из 50 различных стран. И сегодня республика с гордостью встречает своего героя. Наша эстафета была очень сильной. Вопрос стоял вообще там, кто должен бежать в эстафете, защищать честь, скажем, России. А в беге на 100 метров я был лучшим из россиян. То есть поэтому мне дало как бы гарантированное место сборной России. Я бежал второй этап. Но самый длинный считается. И на втором этапе в эстафете 4 по 100 Лев Шапхаев одержал грандиозную победу. Отмечу, что время, за которое пробежали наши спортсмены, 47,63 секунды, является рекордом среди ветеранов. Хочу сказать, что он шел к данной победе полномерно, делал скажем, тренировки большие. И мы помним 2013 год, он в прошлом году стал четвертым в Бразилии, значит, в летней, также, в летний, на летнем чемпионате мира в эстафете. Лев Шапхаев также отметил, что участие в подобного рода чемпионатах, когда соревнуются уже не молодые спортсмены, имеет своеобразный шарм и отличается от традиционных состязаний. Когда в спорте выше достижения, какие-то, скажем, есть моменты соперничества, возможно, где-то есть моменты паспорта воруют, да, чтобы не участвовали, а там присутствует дух такой очень доброжелательный. То есть это мы все ветераны, все, скажем, приближаемся к какому-то какой-то черте роковой, скажем так, и очень добродушно относится друг к другу. Уважительно, бережно. На этом золотой легкоатлет не собирается останавливаться. Впереди у него еще целый ряд соревнований. Кроме того, вот уже несколько лет Лев Николаевич возглавляет Федерацию легкой в Бурятии, ежегодно доказывая, что никогда не поздно стать чемпионом. Наталья Дамбаев, Алдар Дамбаев, первая альтернативная.